Я невольно поймал ее неземной взгляд. Она сидела на скамье, не похожая на всех. Ветер играл с лучом солнца в ее волосах. Во мне перевернулось все. Я от ее очарования просто онемел. Я стал поэтом и художником в один момент. Я рисовал ее скрытой красоты красками. Она меняла мир вокруг себя, а для меня весь свет. Каждый ее жест я читал загадками. Я наблюдал, мечтая стать прохладным ветром, не решаясь, боясь потерять этот задумчивый, волнующий меня взгляд. Такая настоящая, с улыбкой простой и недоступной. Невозможно доверить чувства обычным словам. В плену пылающего сердца я желал остановиться, дождаться смелости, не отпуская миг, отвоевать ее у судьбы и на любовь молиться. Глоток жажды чувств я каждой клеткой ощутил. And I just watched you